Дорогие друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Борсук Олег Михайлович. И в этом клипе я хочу с вами поговорить о каминах с открытой топкой. Сразу вам скажу, что я сторонник открытых порталов, чтобы огонь непосредственно был со мной в контакте, без стеклянных дверок. И как получить в своем доме безопасный камин. Данный камин достался мне по наследству вместе с дачей, то есть я купил дачу, и в этот камин уже был здесь собран. Одно я узнал от хозяйки, что этот камин собирался человеком, который технологию эту, или порядовку увидел в журнале «Техника молодежи» за какой-то там 80-й с чем-то год. Он просто эту порядовку разложил и по ней собрал вот этот камин. Он имеет зуб небольшой, здесь зуб, имеет горизонтальную полочку, вы видите карниз, дымоход, наверху из крыши выходит вообще керамическая труба, где-то 150 сечением. Камин иногда дымит, здесь, имеется вот холостниковая решетка с вот таким поддоном. Я вообще не сторонник холостников. Давайте сразу расскажу, почему. Во-первых, доставляет массу проблем с тем, чтобы залу мне отсюда приходится вычищать, еще и отсюда, и потом еще ящик вытаскиваю, еще из-под ящика все это выгребать. Многие говорят, что для того колосник ставится, чтобы была тяга и подсос воздуха для горения, для лучшего горения костра. Вспомните, все мы жгли пионерские костры в свое время, и все эти костры сгорали дотла. То есть утром мы приходили, и был пепел, сплошной пепел. То есть никаких дров там и не оставалось. И заметьте, никаких колосников там ничего не было. Вообще классические камины имеют подовую систему. Даже печи сейчас очень многие стали печники делать подовой системы, то есть без колосников. Растоплю камин и расскажу историю, а потом расскажу уже в конце видео, почему же именно такой камин, а не с закрытым стеклом. Сначала нам надо открыть задвижку. Задвижка у нас открыта. И вот сюда я засовываю бумажечку. Прям в трубу. Если у вас такой вьюшки нету, то можете вот так засовываете бумагу. Прям сюда. Вот снизу. Чтобы в сам дымоход попал огонь. Не вот здесь, а именно туда. Вот все загудело. Теперь эту можно закрыть. Ребята, давайте я сначала с истории начну, а потом уже непосредственно вернемся к пожарной безопасности, обустройству каминной зоны. Перенесемся мысленно в Англию, 1796 год. В общем, графство Рамфальда. Феодальный строй. Люди готовили пищу непосредственно в домах. Также огонь, очаг этот использовался для того, чтобы отапливать помещение. Как выглядел очаг? Была П-образная конструкция. Посередине горел костер. Не было никакой трубы, просто дырка в потолке и все. Совершенствовались, изобретали, придумали сделать над этим очагом некое подобие трубы. Труба была прямоугольного сечения или квадратного, у всех по-разному. Примерно 80 на 80 сантиметров. Вот такая вот дырка, вертикальная шахта до самого над крышей выходила, сверху ничем не накрывалась. Если нарастала сажа, а нарастала она довольно-таки часто, потому что Англия, все сырое, мокрое, климат, сами понимаете. Раньше, в те времена, заранее дровами никто не запасался. Дрова кончались, люди шли в лес, рубили дрова, там ветки собирали и использовали их. На следующий день опять шли в лес. И чистили ее дети. Эти дымоходы чистили детвора, ходила там за овощи, за какую-то еду.
его ребенка этого залазили наверх и на веревке опускали в этот дымоход. Он скребками там очищал кирпичную кладку от сажи. Когда горел костер в этом камине, ну он очаг назывался, то дым, естественно, вываливался из портала очень в больших количествах. Значит, люди на это тоже внимания не обращали. Ну, дым и дым, как костер без дыма, это естественным считалось. В древние времена даже скот, домашнюю скотину, ну, таких как овец, кур, там, коз, это все домашний скот жил вместе с людьми в одной комнате. Была одна большая комната, стоял очаг, там стойло для скотины, здесь люди кушали, там спали, все это как в одной большой студии. Да. Приходит как-то Рамфорд маленький домой, наблюдает дымовую завесу. То есть дыма навалилось столько, что раньше такого не было. Его это надоело ему, и в этот момент у него в голове щелкнуло, заднюю стенку выложил камнями. И выложил эти камни выше уровня портала. В этот момент основная часть дыма стала уходить в трубу. Очаг стал набирать популярность. Многие стали приходить смотреть, как работает камин у Рамфорда. Люди стали приглашать Рамфорда к себе домой, чтобы он им тоже сделал такую же топку, усовершенствовал, избавил людей от дыма. Люди стали понимать, что без дыма гораздо лучше и более комфортно. Вообще просто прекрасно, жизнь прекрасна. Молва про него, слухи. И он стал очень серьезно относиться к этому. Переросло в увлечение. Он стал изучать теплотехнику, теплодинамику, как все это работает, как устроено. В общем, довел он зуб до совершенства. Сегодня практически ничего не изменилось с тех времен, вот почти 200 лет. Конструкция камина особо не изменилась. Про то, как придумали камин, я вам рассказал. Рамфорд, благодаря ему мы получили совершенную топку. Еще был Росин. Он, значит, доработал и рассказал, для чего зуб существует в каминах. Что сделал Росин? Росин сделал модель зуба, то есть топки камина в разрезе. Выполнил это все из оргстекла, как бы говорится, столб воды, это как бы прямая труба. Значит, таблетка стала плавиться, и соль вот так вот такими рваными линиями, как с турбулентностью, стала опускаться вниз. То есть вот так хаотично вести себя. Потом он сделал плоскость наклонную. Эта соль пошла вдоль этой наклонной плоскости, уже поток был ламинарный, то есть без турбулентностей. Показал наглядно, как ведет себя газ, дымовой газ, проходя в топке. То есть наша задача печников, вообще кто создает эти топки, камины, чтобы дым весь уходил в трубу. И чтобы создать эту тягу, каминная топка должна быть выложена определенным образом. Кстати, вот пользуясь случаем, есть у меня 3D проект, полностью рабочий, конструкции. Собрать по этой порядовке вы можете, любой человек может собрать себе этот камин. Он будет у вас работать, если вы все соберете по данному проекту. Также еще вы можете ко мне обратиться, я дополнительно буду вас сопровождать при сборке данного устройства. Так что имейте в виду. Какие меры безопасности надо соблюдать, чтобы вы пользовались камином с открытой топкой гарантированно безопасно. Значит, в первую очередь, что должен иметь человек у себя в доме с таким камином открытого типа? Вот такой вот, ребята, огнетушитель. Не обязательно прям такой. Это автомобильный огнетушитель, он стоит у нас в Майкопе, я вот покупал его в прошлом году, 600 рублей. Это не такие уж большие деньги, поверьте, чтобы спасти себя в такой критической ситуации. Это вот основное средство защиты. Второе средство защиты — это само устройство полов перед камином.
есть так называемая каминная зона безопасности. Конечно, ребята, шкуру медведя, всех мечтают до камин и положить шкуру медведя перед камином. Ложить можно, но расстояние должно быть минимум 1,5 метра от камина, чтобы искра, которая вылетела, не попала на эту шкуру. И вот эта зона камина, каминная зона, она должна выкладываться или кафелем, или железом. Раньше укладывали железо, то есть вот полы деревянные, положили вот это железо, и все, любой уголек, или там зола, или что-то упало, оно дерево не прожжет. Это обязательные условия, друзья. То есть вот здесь у меня, я полы здесь переслал, осталась вот такая железка. Ну, в дальнейшем я здесь, конечно, все переделаю. Сейчас еще в стадии ремонта все находится. Камин я тоже буду переделывать, потому что меня не устраивает ни внешний вид, ни то, как он работает. Железо или кафель. Ну, эстетичнее, конечно, будет кафельная плитка смотреться. То есть вам надо будет позаботиться о том, чтобы у вас были не доски. Хотя сейчас и на доски можно положить плиты и на них уже уложить кафельную плитку. И третье средство безопасности. Я часто слышу от сторонников электрических каминных топок или закрытого типа каминных топок. То, что вот они все в один голос повторяют. Вы разложили камин, растопили его, он у вас горит, вам звонят в этот момент, и вам срочно надо куда-то ехать. Вы уезжаете, приезжаете, а у вас сгорел дом, потому что угли все вот так вот повылетало, повыстреливало и пожар. Для этих целей, ребята, вам тоже надо будет позаботиться и приобрести вот такую вот защиту. Ну или защитный экранчик. Это самопальный вариант, но тоже он очень эффективный. То есть здесь уже 90%, что ничего не вылетит. То есть вот такой экран. Можно экран из стекла купить готовый, можно кованый сделать. То есть вот 3 средства защиты, которые гарантируют вам пожарную безопасность. По пожарной безопасности, я думаю, все понятно. Ну и, ребята, третья часть моего рассказа. Это почему я предпочитаю открытую топку и рекомендую вам тоже делать камины с открытой топкой. В наше время человек живет в комфорте. То есть он не испытывает стресса. Стресс только на работе или там в транспорте в общественном. У нас засыпают наши инстинкты. Инстинкт именно заставляет нас жить. Инстинкт самосохранения, инстинкт выживания. Камин – это в первую очередь пробуждение наших инстинктов. То есть что происходит с открытой топкой и человеком? Это идет непосредственно контакт. Контакт открытого огня с нами. Вот этот камин, он сейчас задействует все мои органы чувств. Все знаем, да, человек может бесконечно смотреть на то, как горит костер, как плещется вода и как кто-то работает. Друзья, все органы чувств задействованы. И ваши первобытные чувства и инстинкты пробуждаются. Мы сначала испытываем небольшой стресс, когда разжигаем костер. Нам надо выйти на улицу, набрать дров. На улице холодно. Ну, это я в зимнее время года. То есть это целая церемония происходит. Мы испытали, ну, допустим, на работе стресс. Стресса у нас хватает по жизни. Но когда вы разжигаете костер, у вас срабатывает память наших предков, то, что костер олицетворяет покой. То есть мы испытываем какое-то чувство безопасности или безмятежности. И у нас происходит расслабление. Человек в этот момент испытывает высочайшее эстетическое наслаждение. То есть расслабляются все органы чувств. Как известно, да, огонь является одним из источников жизни. Ко мне очень часто обращаются за помощью. Есть у меня такая услуга онлайн-исправления. То есть, если у вас дымит мангал или камин, вы ко мне обращаетесь,
фотографируете всю топку внутри, весь дымосборник, чтобы сечение дымохода было видно. С улицы мне фотографируйте, как у вас над крышей вышла труба, чтобы я все это мог увидеть, какое сечение дымохода, как собрана топка. Я делаю анализ, изучаю ваши фотоматериалы, и когда я вижу, что я могу вам чем-то помочь, после оплаты я вам даю консультацию. Вы самостоятельно исправляете и наслаждаетесь правильной работой вашей конструкции. Многие спрашивают, топить камином можно или нет. Ну, я вам сразу скажу, что камин, он сделан не для того, чтобы отапливать. Это не отопительный прибор, а больше эстетический, релаксирующий, да, расслабляющий, для кайфа, будем так говорить, сделан. Допустим, вы хотите, чтобы он у вас еще дополнительно отапливал помещение, вы должны изначально озвучивать, что вы это хотите. Тогда печник или каминщик сделает расчет, как это примерно выглядит. Здесь вы видите стенки вот таких вот размеров, ну, буквально где-то 18 сантиметров. Значит, те отопительные системы, это называется конвекционные каналы, у них стенка должна быть в 1,5 кирпича с левой, ну, с обоих сторон. Получается два контура, то есть огнеупорный кирпич, внутри топка, потом идет воздушная прослойка и облицовочный кирпич. Происходит, значит, конвекция за счет того, что в этих воздушных подушках открываются решеточки, ну, то есть отверстия, проемы с правой и с левой стороны. И вверху также делаются отверстия для того, чтобы этот воздух выходил. Циркуляция, будем так говорить, ну или конвекция. То есть снизу воздух засасывается, когда топка прогрелась. Внутри в этих воздушных полостях создается движение, подкачка воздуха и выходит наверх горячий. Это все начинает работать через 1,5-2 часа после того, как вы затопили камин. Не надо думать, что это сразу будет работать. Вот сколько мы здесь сидим, стенки камина, вот видите, я рукой даже дотрагиваюсь, вот, и ничего не обжигает, то есть они еще не нагрелись. Во-первых, надо костер очень хороший, чтобы пламя было много. И надо греть 2 часа камин, чтобы огнеупорный кирпич прогрелся. Когда он прогреется, только тогда начнет это все работать. Так что это тоже надо учитывать. Чтобы этот эффект получить, надо 3-4 часа. Ну, я вам скажу, что камином, в принципе, реально топить, когда здесь большой костер, вы на расстоянии 1,5 метров не усидите здесь, будет очень жарко. Я вам рассказал про историю создания камина, чем отличается, как сделать его пожаробезопасным. До встречи на моем канале, ждите моих новых видео про камины, про мангалы. Друзья, на этом я с вами прощаюсь, желаю вам крепкого здоровья, чтобы в этом году все ваши самые сокровенные мечты исполнились. Новых творческих успехов вам. Всем удачи, пока.